Сейчас мы находимся в квартире, которая была без ремонта, то есть в черновом варианте. Это новостройка, дом. Квартира такая небольшая. Здесь могут проживать максимум 2 человека. Сам дизайн-проект мы рисовали и согласовывали 2 месяца. Затем 10 месяцев здесь велись отделочные работы. Сама концепция дизайна этой квартиры выполнена в стиле бионики в сочетании с минимализмом. Никакого демонтажа мы не производили. Единственное, что мы добавили сюда, вот этот элемент декора со столешницей, разделив таким образом гостиную зону и кухонную. Также у нас здесь находится еще одна комната. Это спальня. Она выполнена в том же самом стиле с добавлением восточных таких мотивов. Это все было сделано для того, чтобы ему все здесь напоминало о его путешествиях по восточным странам. Непосредственно исполнителем дизайн-проекта этой квартиры и руководителем отделочных работ была Анна Борисовна. Женя пришел ко мне год назад с такой вот интересной планировкой квартиры. Вообще была студия. Значит, что было в первую очередь у него? Единственное слово, что я услышала от него: я хочу Азию. Я хочу Азию, и больше меня ничего не волнует, значит, вот тебе, пожалуйста, пространство. Мы Женю выслушали, конечно. Вот что у нас получилось, вы видите сами. Значит, к Азии у нас есть отголоски, пожалуйста, на фотостене. Допустим, есть напоминание об Бамбуке на шкафу. Значит, но полностью, конечно, азиатский стиль здесь не совсем выдержан. Почему? Потому что здесь должно было быть больше бамбуков, больше каких-то натуральных элементов. Я не стала этого делать. Почему? Потому что все-таки у нас немножко разная температура. Фотообои на стене, как раз из пагода китайская. Светильники у нас. Один вот второй. Встроенный светильник в стене, чтобы можно было читать на ночь. Мы видим люстры в азиатском стиле, видим рыбок, сделанных вручную. Handmade у нас слоник, который висит над светильником около кровати. Все это ручная работа и привезено из Таиланда. Заказчик очень любит отдыхать, и всяческие мелочи привозятся. Пожалуйста, можно зайти на узел выполнен в стиле такая же Азия у нас, очень хорошая плитка, мы ее с трудом нашли, между прочим. Значит, под ржавый металл. Тут немножко сочетание произошло у нас из 2 стилей, по сути. Да? Это гранж, очень тяжелый такой стиль мужской, с азиатскими элементами декора, опять же. В минималистичном стиле выполнена столешница из натурального камня. Выполняла ее компания Agni. Изюминкой всей ванной комнаты, конечно же, является столешница из натурального камня, выполненная компанией Agni. С каменной раковиной, и также из натурального камня, выполнена handmade, между прочим, тоже привезли ее из азиатских стран специально для этой квартиры. Плитку мы выбирали долго и тщательно, еле-еле ее нашли. В стиле гранж, я уже говорила об этом. Но, в принципе, то, что у нас получилось, очень стильное произведение искусства, я бы даже сказала, вся квартира. Здесь все очень интересно получилось, достаточно грамотное зонирование произошло. Значит, мы отделили кухню от гостиной.
очень крутой и стильный диван выбрали вместе с Женей. Телевизионная зона замечательно вписалась у нас в пространство, то есть человек, глядя, например, смотря телевизор, совершенно спокойно может общаться с тем, кто, например, готовит, или кто-то отошел, допустим, просто заняться делами на кухне, правильно, да? Соответственно, все очень грамотно и достаточно уютно получилось. Вот сейчас нам скажет Женя, сам заказчик, что Когда я обратился к Ане, я полностью доверился ей, вот, и результат превзошел все мои ожидания.